Простите, друзья, при записи сделала оговорку. Говоря о пчелином воске, я хотела сказать, что он может вызывать реакцию при аллергии на мед. Так что будьте осторожны. Следующий представитель – это соевый воск. Натуральный продукт, производимый из масла соевых бобов. Вот сейчас вы видите на экране, он у меня в окрашенных кубиках. Уже очень легко использовать. А также две коробки. Одна для контейнерных свечей, а вторая для формованных свечей. И я вам покажу сейчас разницу, как они выглядят. К сожалению, я не смогу вам показать пальмовый воск, у меня его нет, но однако он выглядит очень похожим на соевый, поэтому здесь, показывая все изделия из соевого воска, я вам также быстро расскажу о плюсах и минусах пальмового воска. Но вернемся для начала к соевому. Соевый воск, основные его плюсы – это он экологичный и безопасный, имеет ненавязчивый слабый аромат, имеет кремовый цвет, поэтому хорошо окрашивает красителями в приятные пастельные тона. Не вреден и не вызывает аллергию, в отличие от пчелиного. Имеет долгий срок горения, практически в 2 раза дольше, чем парафин. Также он имеет превосходную ароматическую отдачу при добавлении ароматизатора. Основные негативы, минусы – это высокая цена, не всегда качественный из-за большого количества производителей, не окрашивается в очень яркие цвета, хотя у меня прекрасные производители, и вы видите, что изделия окрашены. Сейчас перед вами вы видите воск, который я использовала для формованных свечей. И вы увидите, вот сейчас это для контейнерных. Я хочу вам показать разницу в гранулах, насколько они различаются. Для контейнерных свечей гранулы гораздо больше, чем для формовых. Теперь несколько слов о пальмовом воске. Он производится в виде белых гранул, также из высокообразного налета на листьях пальм или из пальмового масла. Плюсы. Настоящий пальмовый воск натуральный и экологичный, твердый и не маслянистый, подходит для формовых, контейнерных и насыпных свечей, оставляет красивый морозный эффект на поверхности после застывания. Минусы. Часто делается синтетическим путем, очень ломкий. Но вернемся на пару минут все же к соевому воску, потому что чаще я работаю с ним. Я хотела показать, что он также бывает и в виде хлопьев, не только в виде гранул, которые вы видели. Сейчас это вот вы видите на экране, это соевый воск в виде хлопьев. И я вам хочу представить еще один соевый воск, от которого я просто без ума. Называется он Golden Brand 464 464. Использую я этот соевый воск при изделиях, когда я делаю десертные свечи, мне нужна пенка красивая в виде сладкого воздушного облака, скажем так, вот как вы видите сейчас, в виде сладкой пены. Эта свеча интересна именно тем, что вы можете видеть здесь Golden Brand 464 соевый воск, а также гелевый воск и украшения в виде шоколадки, сделанные просто из соевого воска. Так что 3 вида воска здесь представлены, и это очень удобно в работе, когда вы делаете десертные свечи. Следующий вид воска, друзья, это кокосовый воск, натуральный воск, производимый из кокосового масла с добавлением небольшого количества других растительных восков. Продается в основном в виде белых бесформенных кусков или жирной массы с легким ароматом. Однако в моем случае я имею гранулы. Вот вы видите коробку, в которых я обычно покупаю кокосовый воск, и он имеет ощущение гранул, то есть вид гранул, но когда вы их трогаете, прекрасное ощущение маслянистое. Итак, давайте быстро о плюсах и минусах. Основные плюсы. Легче достичь ровной поверхности после застывания свечи. Затем он имеет очень низкую температуру плавления, поэтому горит
намного дольше, чем соевый воск. Отличная ароматическая отдача, средняя цена, что немаловажно, отсутствие копоти, хорошо окрашивается красителями. Перед вами вот несколько изделий, которые я сделала именно из кокосового воска. И прекрасно подходит для массажных свечей. Видите, какая гладкая поверхность? Нету такого как бы фроста, нет потрескиваний. Прекрасно имеет вид. Ну и в заключение, друзья, вишенка на торте – это свечной гель или гелевый воск. Я его просто обожаю. Работать с ним одно удовольствие. Это прозрачная желеобразная масса, состоящая из смеси минеральных масел, вазелинового и другого, и желирующего агента, как бы желатина, танин, глицерин. Так быстренько я вам сейчас расскажу о плюсах. Не имеет запаха. Прозрачный, создающий большие перспективы для дизайнеров. Это просто ваша фантазия и гелевый воск, и все, бинго. Что бы вы ни сделали, будет просто шедевром. Хорошо передает аромат, безопасен при горении, очень долгий срок горения, в 4 раза длиннее парафина. Яркий, чистый огонь. Минусы. Требует специальных гелевых красителей. Долго плавится и требует высокого температуры плавления 90-95 градусов Цельсия. Легко воспламеняющийся, достаточно высокая цена и мутнеет, друзья, даже от капли воды, имейте в виду. Сейчас вы видите все изделия, которые я сделала из гелевого воска. Надеюсь, они вам понравятся. Итак, сегодня мы с вами, друзья, разобрались, какие бывают виды воска для свечей, как они выглядят и из чего состоят. А также разобрали основные плюсы и минусы восков всех видов, которые мы сегодня представили. Что ж, если вам было интересно, не забудьте, пожалуйста, подписаться на мой канал, чтобы не пропустить следующее видео. Увидимся, друзья, в следующем выпуске. Я приготовила для вас еще один обучающий урок, и мы поговорим. А вот о чем мы поговорим, нужно будет увидеть в следующем видео. Что ж, друзья, до встречи!